Еще раз добрый день. Значит, э, э, как я уже сказал, кинокомпания Директория Кино приступила к съемкам нового художественного фильма полнометражного, который э, рабочее название Трое. Это три главных героя у нас. У нас есть герой э, первый, это Поручик. Э, у нас есть второй герой, это Цыганок и третий герой э, Петр. Э, все актеры у нас из Украины. Киевские, Харьковские, Одесские, Николаевские, все актеры наши э, родные из Украины. Вот. Сюжет фильма э, э, про, э, про гражданскую войну. Фильм это гражданская война. То есть столетней э, давности событий, 18-20 год. Вот. Э, у нас есть много героев, э, э, еще женские роли. Фильм очень будет интересный. Режиссер-постановщик Иван Кравчишин. Это очень опытный режиссер, очень опытный режиссер-постановщик, за его плечами очень много снятых фильмов. Вот. И группа сейчас уже два дня снимала вчера, позавчера, и сегодня третий день уже съемочный. Мы снимаем сейчас в Национальном музее в пирогову называется, это в Киеве. Вот. У нас очень много оружия, пулеметы, тачанки, кони, всадники, шашки на голову, перестрелки, приключения. Ну, естественно, без любви никак. Любовь это, я считаю, даже в самом-самом боевике, в котором сплошная стрельба, все равно должен присутствовать элемент любовной истории. У нас он, конечно же, есть. У нас главная героиня, это назвать ее по сценарию Стефания. Роль поручика главного героя исполняет Артемий Егоров. Вот, это из Одессы парень, очень симпатичный, очень хороший актер. Мы очень долго делали кастинг актерский. Иван Кравчишин, наш режиссер, очень много вызывал. Мы месяц целый отбирали актеров на эту роль. То есть у нас все актеры профессиональные, никого с улицы нету, у нас все заняты в театре или э, актер э, кино обязательно, чтобы был опыт работы. Вот Мы еще будем снимать кроме пироговок в Киевской области. У нас будет там и машины, ретро-машины тех годов, и у нас будет такой панцирный, он называется панцирный, типа броневика, на колесах, с пулеметами. Вот Опять же будут перестрелки. Это мы будем снимать под Богославом и в Великой Бугаевки это уже Васильковская область. А потом вот мы собираемся все съемочной группы приехать сюда к вам в гости. Мы будем снимать несколько дней в самчиках, в маетку. И здесь Старок Константинов. Вот здесь Василий Игоревич нам очень радушно встретил нас и Василий Игоревич, и Еленочка, и Мельничук Николай Степанович нам, конечно же, и помогает, и поможет, если надо сказал обращаться по всем вопросам. Вот. Нам нужно будет на съемки массовки много. И мужчины, и женщины. Вот. Сюда приедет через э, дней 10 наша э, ответственная работница, которая будет заниматься. И я попрошу Василия Игоревича, чтобы он с кем-то из вас связал. Может быть, какое-то объявление э, можно будет сделать чтобы привлечь людей сюда на съемки. Так что, если кто поможет, будем очень благодарны. Вот. Ну и после этого мы потом еще поедем на три дня в Киев на съемки. И я предполагаю, что в конце октября мы закончим. Потом будет монтаж, озвучивание нашего фильма. И я думаю, что в следующем году он выйдет на кинотеатр и Украины, и не только Украины. Вот. Так что, кто чем сможет, помогайте. Василий Игоревич оставит мой телефон для связи, если что. Ну, это я вот вкратце вам рассказал. Вот. Так что, спасибо за внимание. Я больше ничего пока добавить не могу. Это как бы профессиональный секрет, который сейчас не, не могу я раскрыть. Вот. Все видите на экране. Так что к нам на съемки приезжайте, пожалуйста. Вот. Если хотите, в Самчике приедете. Мы там начи начинаем снимать 24-25 сентября. Ну и здесь, конечно, потом с 1, по-моему, да, С 1 октября уже здесь будет. Так что приезжайте, милости просим. Александр Васильевич, это однозначно, что мы долучимся, как и местная влада, там, и канавчик комитет, и местная голова, и видео культуру с точки зрения помощи в съемках. От, але от якщо можна, якщо ви маєте ще хвилин 5-10, да, да. щоб можливо засоби масу інформації, які зададуть запитання. От, можу я перше, скажіть мені, будь ласка, от чого іменно ви вибрали старту сітей? Ну это по сюжету сценарію якраз підходить. На вот, во перш здесь очень красива природа. Вот. У нас И есть вот этот замок, он очень вписывается в наш литературный сценарий. И как только режиссер сценарий прочитал, он сразу сказал, что поедем в Самчики и в Старо Константинов. И поскольку у нас по сценарию есть маэдер, вот мы выбрали именно тот, который в Самчиках. Спасибо. Будет еще Скажите, пожалуйста, а сценарий писал сучасный автор, или это за мотивами, может, роману? Повести. Сценарий, э, ну он очень долго писал, он э, каждую сцену думал, прописывал, выписывал. Сценарий писал э, наш замечательный режиссер и сценарист Виталий Потов. Это тоже киевлянин. Вот он несколько лет его писал. И он уже хотел, чтобы он был как бы изящный, выточенный такой. Иван Кравчишин, наш режиссер постановщик, он является и соавтором сценария, сценариста Виталия Кутруха, он является и соавтором. Кое-какие сцены они вместе обсудили, кое-что там изменили, конечно же. Вот. Но это все правда, это все основано на исторических событиях. Они очень много, конечно же, читали документальных источников прошлись. Так что мы будем надеяться, что очень правдивое кино будет. Спасибо. Я надеюсь, что всем понравится. Кино очень классное. Вот судя по тому, как у нас две, э, э, два, два дня, две смены прошли, вчера, позавчера, кино просто классное. И кони, и любовь, и пулеметы, и шашки, очень здорово все. Спасибо, сейчас будут запятые. Украинский и на мол. Украинский, только украинский Мы на площадке все разговариваем только украинским вот. Ну, режиссер просит, чтобы был дух этот наш украинский. Вот он. Мы все тренируемся. Очень много у нас киеве русскоязычных. Ну так, я и сам трени тренируюсь иногда. Мне просто э, сложно пер переводить. Я там могу размовлять, но мне сложно переводить. Вот а, нет, это полнометражный художественный фильм, полтора часа он будет идти, где-то час 35, вот так вот. То есть мы надеемся, что по всей Украине его покажут, по всех кинотеатрах. Да, да, да. Я, я договорился я, с моим, надеюсь, уже другом да. э, и товарищем и коллегой э, Василием Игоревичем, что мы ему на его почту электронную пришлем календарный постановочный план, и э, вы уже ему звоните, он вам все расскажет. Когда надо пять э, женщин, 10 мужчин, когда надо девочки, мальчики, детки тоже нужны будут. Во всяком случае, будет одна сцена сниматься в самчиках возле маятка, там будет очень много. Там нужно не 200 человек будет народу. это по сценарию собрания на площади большое, там будет и броневик, и ну, вот, там много народу будет. А точные числа скажет вам Василий Ильич буквально вот через несколько дней. Казацкий клуб будет принимать участие своими кинями там и своими... Да. Федор Алексеевич нам поможет. Да, Федор Алексеевич Лавров уже сейчас работает над тем, там треба вози, кони и треба людей, которые будут тоже играть в массовки на коне, потому что там будут съемки, связанные, скажем, с кинями и, ну, война. Будет. Да, да, да. Конные баталии могут быть, скачки какие-то, вот. Ещё хочу сказать, что у нас Оператор-постановщик, замечательный парень Дмитрий Костышников Он э, еще достаточно молод, но уже очень опытный, очень такой, э, ну любит свою работу, любит свое дело. Но у нас вся съемочная группа такая. И приедет художник Володя Романов, тоже очень опытный. Он здесь будет, вот Василий Игоревич будет ему показывать, что тут можно, где здесь ну, помогать будет и советом, и э, может какие-то там дополнительные энергоресурсы. Все связано. Все связано с Украиной, с нашей родной страной. И мы надеемся, что все у нас будет хорошо и замечательно. Все, все спасибо, спасибо большое.